Владивосток, 29 декабря 2023 года. Новогодняя площадь. Маяк здесь светится. Здесь вот три горки. Ну, работы, я так понимаю, уже идут к завершению. Там надпись «С Новым годом». Снежинки светящиеся установлены. Такая вот входная группа. Площадь огорожена заборчиками. Возможно, будут пропускать 31 числа через рамки. Ух ты, игрушки такие повесили. Интересные. 24-й год будет годом дракона. Так, здесь каток и вот такие вот мостики здесь, так скажем, сделаны, как и в прошлом году. Елочки стоят, видимо, их будут как-то наряжать. Люди гуляют. Сегодня солнечная погода. Ветра нет. Это хорошо и тепло. Там теплый шатер. Домики стоят, в которых будут что-то продавать. Чай там, наверное. Какие-нибудь пирожки, возможно, каток. Главная красавица, елка. 20-метровая, кажется, в этом году. Старые элементы украшения. Парни украшают елочки. Люди фотографируются.
фотозона здесь такая. Работы продолжаются. Спасо-Преображенский собор. Вот виднеются мачты, там стоят учебные парусные суда «Надежда» и «Паллада». А вот и рамки. Заход здесь будет, возможно. Центральный заход, возможно, будет здесь. Установлен экран такой. Звучат новогодние песни из колонок. О, на Спасо-Преображенском соборе колокола к началу литургии, зовущие прихожан. Такая вот новогодняя площадь во Владивостоке.
Дальше надо. Спортивная набережная. Набережная спортивной гавани. В этом году здесь не наряжали к Новому году ничего. Каток на стадионе «Динамо» в этом году не заливали. 21 декабря открыли каток на стадионе «Авангард». Что-то там зашумело. На набережной здесь нету никаких новогодних украшений. Люди гуляют. В том числе и по льду. Там, наверное, снег убирают этой маленьким трактором этим ручным. В том направлении пляж Юбилейный, дальше там яхт-клуб 7 футов. Небо сегодня вот такое вот. Освещение зажглось. Там кинотеатр «Океан».
Ух, красота. Небо такое интересных цветов. Девчонки любуются закатом. Такое красивое, красивое. И вот она красота, звездное небо. Люди здесь любят фотографироваться на фоне звездного неба.
правой стороны по кадру луч такой в небо. Ёлочка, красавица.